22 січня відбулася нарада нещодавно створеного при виконкомі Покровської міської ради сектору державного контролю додержання законодавства про працю з представниками бізнесу міста за участі представників прокуратури, головного управління держпраці Донецької області, управління пенсійного фонду України, управління соціального захисту населення, центру зайнятості Державної фіскальної служби, відділу Державної виконавчої служби. «Цей сектор буде атрабатувати три направлення. официальное оформление трудовых взаимоотношений с работниками, соблюдение выплаты минимальной заработной платы и соблюдение минимальных гарантий в оплате труда. Значит, эти три направления будут проверяться путем инспекционных видвидований по местам. Вот. И эта нарада необходима лишь для того, чтобы осуществить профилактическую деятельность. Щоб не допустити таких інспекційних відвідувань, як з сторони сектора, як з сторони е територіального управління держпраці, В ході наради представники управління держпраці нагадали присутнім основні норми законодавства з праці та відповідальність за його невиконання, адже розмір штрафів залежить від мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня підвищилася до рівня 3723 тисячі З 1 три у нас. Повысилась минимальная заработная плата. Но кроме минимальной заработной платы это еще и другие положения, то что государство, скажем так, гарантирует в минимальном размере. Ну и опять-таки профилактическая беседа на тему неоформленного труда. Опять-таки с ростом минимальной заработной платы, соответственно, выросли штраф. При обчисленні розміру заробітної плати працівника для забезпечення її мінімального розміру не враховуються доплати за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я, за роботу в нічний та недоручний час, роз'їзний характер робіт, премії, до святкових і ювілейних дат. Водночас особливо застерігаємо від спроб оформлення працівника на неповний робочий день, тому що якщо він фактично працює повний робочий час, а оформлений як неповний робочий день. То це є порушенням 24 статті Кодексу законів про працю і карається штрафом у розмірі 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати. Порушення встановлених строків виплати заробітної плати, тобто якщо у вас є заборгованість більше місяця, карається штрафом у розмірі. у трикратном размере минимальной заработной платы. Ну, и недопущение до проведения проверки испытаний, додержания законодательства про працу, створение перешкод в ее проведении. Это у нас 100 размеров минимальной заработной платы. Основное количество людей, с кем я не беседовал, думает, что если у них в магазине, или у них на заправке, или в парикмахерской, или еще где-то, работают люди, которые оформлены как ФОП, ну, то есть физичной особе предприемцы, формально выполняя работу как по трудовому договору, то это тоже будет считаться нарушением. То есть этот вопрос будет тоже выясняться. Я хочу обратить внимание на гражданско-правовые договора, что не надо думать, что если вы оформляете продавца по гражданско-правовому договору, это есть правильно. Работа, которая носит постоянный характер, не может быть на основании гражданско-правовых отношений. На основании гражданско-правовых отношений, то, то есть по гражданско-правовому договору, может выполняться разовая работа. Не путайте с трудовыми договорами, потому что это и есть неправильное оформление и точно так же допуск работника без надлежащего. Вместо этого директор центра занятости Микола Толмачев объяснил некоторые нормы законодательства, которые помогут предпринимателям финансово. Вы приводите, ставите на учет службу занятости этого безработного, затем смотрите, какая категория людей. Если вы в течение года не сокращали у себя ни одного предпринимателя, а хотите, в смысле сокращаете работников, а хотите добавить возможность еще на одного, значит, мы с вами заключаем договор, и 22% от всех тех денег, которые вы будете для того, чтобы вы создали новое рабочее место, мы вам будем ветшкодовать в течение года. То есть вы будете получать возможность. Если вы создали новое место для переселенца, там все ветшкодовывается. То есть надо прийти и поговорить с этим же безработным, который вы приведете человека, поставите на учет, он получит статус безработного. С ним вы хотите его взять и на работу к себе. Вы заключаете договор стажировки. Максимум срок, я больше по закону не могу, это месяц. То есть в течение месяца вы его допускаете к работе. К вам пришла фискальная служба проверять. У вас есть договор между вами, нами и так далее. По окончании договора, например, 30-го договор заканчивается. Вы с ним договариваетесь, вы ему платите или не платите, наверное, не платите. Он проходит у вас стажировку. Но в это время, будучи безработным, мы со службы занятости своего фонда, поскольку он безработный, платим. Но в то же время мы контролируем. За словами Юрия Третьяка, наибольшие порушень у сфере торговли и кормления. При этом контролирующие органы не имеют намерения штрафовать. Эти проверки, согласно изменениям нового законодательства, осуществляются без предупреждений. В любое время суток мы можем выходить для того, чтобы обеспечить работу, направленную на то, чтобы это предупредить, пресечь, в необходимых случаях наказать. Средства массовой информации мы сообщаем о том, что дается два месяца для того, чтобы мы увидели по статистике, что вы воспользуетесь этим предупреждением и начнете исправлять эту ситуацию.